Откуси кусок лука, и вам больше не придется ездить в поликлинику. Если вы обожгли свой рот, быстро прополощите молоком. Сочетание молока и лука использовали испокон веков. Возьмите луковицу и нарежьте ее кусочками, полукольцами, как вам будет удобно. Высыпаем наш лук в емкость. Добавляем 250-300 мл молока, чтобы полностью покрыть лук. Ставим эту смесь на огонь и доводим до кипения. Наша смесь закипела и оставляем настояться на 2 часа. Молоко еще тепленькое, переливаем его в чашку. Для усиления эффекта добавляем ложку меда. Пахнет очень приятно, а на вкус даже дети не откажутся. Этот напиток очищает ваши легкие и выводит мокроту. Это просто идеальное отхаркивающее средство. Вы можете быть уверены, ваш кашель останется позади. Пользуйтесь и будьте здоровы!